Привет, мои дорогие, привет и здравствуйте. Стучит, гремит, рвется, на порог несется. Такая старинная выкладка наших бабушек, и это как медитация для нас проходит. Меня все время спрашивают, кстати, я не знаю почему, потому что я очень часто об этом говорю, наверное, спрашивают те, кто не имеет терпения посмотреть мое видео, или это грех. Ну, смотрите, это медитация наших предков. Как это может быть грех? Значит, не грех делать какую-то медитацию другой страны, с культуры, вернее, да? А своей культуры медитацию делать грех. Но это, знаете, как? Уловки тех, кто хочет так, чтобы мы с вами не жили красивую, роскошную жизнь красивого быта. Но это, конечно, вот чтобы мы шли куда-то там, в другие места для медитации, да, чтобы у нас не было вот этого своего. Поэтому я хочу сказать, что карты это так, как делали предки, это ритуалы прекрасные, это отдых, это хорошо для отдыха. Ну и чтобы посмотреть будущее, 2 или 3 в одном флаконе. Ну вот такая выкладка сегодня стучит, гремит, рвется, на порог несется. Как вы уже поняли, 4 позиции. И карты у меня сегодня будут просто шик, блеск, красота. Это мои самые любимые. У меня такие и золотые, и синие. Это синие. В этой коробочке с магнитом они у меня живут. И Таро, естественно. Вообще-то Таро, младшие арканы, Таро имеет 2 системы. Младшие и старшие арканы. Младшие арканы это как игральные карты. То, что делали наши бабушки. Ну и выкладка такая. Стучит, гремит, рвется, на порог несется. Загадывайте свою ситуацию. Можно так, знаете, уплыть на свою звезду, полететь. И там все ответы есть. Все ответы есть, и ответы приходят. Вот как вы туда восходите. Как ангелы сходили и входили во сне Иосифа. Вы туда всходите и восходите. И когда вы на своей звезде, высшие силы знают телепатично все, что у вас на душе, и они посылают ответы вот в эту колоду. А выкладка старинная, чтобы соединить вас с вашими предками. Пока я рассказываю, я просто не трачу время, нет. Я такой человек очень деловой, да, я всегда говорю по делу, честно говорю то, что вижу и слышу, и чувствую из колоды. Поэтому пока я мешаю колоду, я вам это все рассказываю, чтобы вы знали, были в курсе, чтобы не писали мне гадание грех, потому что человек, видимо, вообще мои видео не смотрел, просто так написал. Но все ответы обычно у меня в видео. Итак, стучит, гремит, рвется, на порог несется. Что же это стучит, гремит, рвется? Как раз об этих перегоните наперед, и вы увидите, о чем был разговор. Вот об этих субъектах был разговор. Это карта Иерофант. С одной стороны, карта вера, карта ключа от собственного ада и от собственного рая, потому что мы сами делаем себе ад или рай своими самоощущениями и ощущениями пространства. А также те, которые нам не позволяют заниматься духовностью народной, природной, домашней, чем хотим. Держат свечку в спальне и, в общем, не говорят о вечном, к чему они призваны, а говорят о насущном, не теми субстанциями. Потому что насущно, вечное и насущное – это 2 большие разницы. 2 большие разницы. Душа вечная, на земле мы хотим прожить как можно дольше, и это задача любого человека, и как можно счастливее. А они нам этого не говорят. Они говорят, там где-то на небесах будет когда-то счастье. Счастья телесного там не будет, там будет вечность души. И, пожалуйста, стучит, стучит, вот этот субъект, кто училка, стучит. Вы скажете, отвлекаюсь. Вообще не отвлекаюсь, я же карту читаю, она так открывается. Это открытие книги, это как книга. А второе, что я хочу сказать в этой карте, как она сейчас, я вижу ее. Училка, на работе училка, учит, как нужно работать вам. Вы же профессионал, у вас диплом. Чего вас учить? А он хочет, чтобы вы делали все по его. А потом, чтобы вашу работу присвоить, да. Или дома такой училка. К сожалению, такой Иерофант, хоть это и мужская особь на карте, часто бывает мать.
Она знает лучше, как вам с мужем жить. И так далее. Знает лучше, а почему же она тогда с мужем плохо живет или она одна? Вот вопрос. Не то, чтобы мы ее осуждаем. Вот, у меня, она говорит, жизнь не удалась, хочу, чтобы у тебя удалась, я тебя люблю, поэтому я со своего опыта говорю тебе, как тебе хорошо жить. У меня какой опыт? Я не о себе, вообще такой архетипичный, может быть, у некоторых вашей матери, может быть, это у моей тоже, но моя, кстати, не учила меня жить, там была совсем другая проблема. Вот. Итак, иерофант, кто этот иерофант? Пишите в комментариях, если эфир, пишите в эфире, кто этот иерофант в вашей жизни, который стучит. Первая выкладка стучит. Кто этот? Кто-то училка. Или это внутренний иерофант? Вообще иерофант призван только на веру, верить в вечную жизнь. Это вся его задача. Вы должны верить в вечную жизнь. Все остальное, земные дела, иерофант не сведущ. Не сведущ. Потому что он проводит, должен в храме всю жизнь, там, где он соединяет людей с вечным, да? Кто этот иерофант? Кто этот архетип? У нас 21 плюс 1, то есть, плюс шут. 21 архетип в нашем подсознании. 21 архетип — это ваши уроки жизненные, которые мы как цикл проходим снова и снова. Просто для кайфа, не для того, чтобы там чему-то научиться. Вот всю высокопарность, это оставьте ее там, где ей нужно быть. Нам нужно жить как можно дольше и как можно счастливее. Все, это задача наша телесная. Да? А те, которые хотят запутать вас, говорят, что нет. А вот, кто этот иерофант? 21 архетип жизненных ситуаций, уроков жизненных, которые мы проходим. И шут. Шут — это вопрошающий. Иерофант — пятая карта, пятый жизненный урок. Что это за пятый жизненный урок? Иерофант говорит, я тебе скажу, что такое это и что такое то. А я говорю, стоп, пятая карта, 5 пальцев на руке, сами с усами. Руки, ноги есть, сама пойму, как мне жить. Потому что у каждого свой алгоритм жизни. Кто этот иерофант, который вам говорит, как нужно, где нужно работать, сколько нужно зарабатывать, кого нужно любить, во что одеваться, как краситься или не краситься. Кто этот иерофант в вашей жизни? Вот этот стучит, он постоянно стучит. Знаете, стучит Христос тоже, я прямо скажу. Но это вечно. И стучит вот такой иерофант. Такой философ-учитель, который сам имеет для вас планку, что для вас хорошо, что плохо. И есть такие люди, и я много таких видела, я долго принимала людей, что прожили до старости и не знают, кто они, не знают, зачем живут. Не знают ничего о себе, не знают, чего хотят. Потому что иерофант всегда диктовал, он знал лучше, что они хотят. Я так тебя люблю, что, знаете, есть такое выражение. Кто-то говорит. Это вообще. Но я не буду продолжать, вы сами знаете продолжение. Можете написать. Я так тебя люблю, что? Напишите в комментариях. Итак, ладно. Я буду по 3 карты брать. Тройка пентаклей и солнце. Ну, вот смотрите, так все понятно сразу. Это первая выкладка. У нас идет иерофант, тройка пентаклей и солнце. Пожалуйста, 3 карты. Что вы здесь видите? Вы видите, что иерофант хочет стать этим солнцем. То есть это внутренний такой учитель, что ли, да, который знает лучше. Или же это ваша мать, или это ваш мужчина, или ваш начальник, или ваша дочь взрослая, потому что вы уже старше, значит, вы уже отжила старушка, да, такое же тоже есть у многих. Даже подсознательно есть у молодых, они даже не ощущают, что-то делают. Даже когда вас бабушка называют в очереди в банке, они тоже не осознают, они думают, что они хорошие, они такие все миссионеры христианские. Бабушка, стань туда, иди туда, сядь здесь, я за тебя сделаю. Не надо. Если бабушка попросит, другой разговор. Ну, смотря в какой культуре, дорогие мои, я живу в Канаде, поэтому мне как бы из 2 миров все виднее. Поэтому я вот пророк сильный, что я из 2 миров могу что-то, какой-то совет тому, кто хочет от карт взять моих. Почему подмена понятий? Кстати, часто 21 век на дворе, мои дорогие. И этот иерофант будет нам указывать, как нам жить. То, что было написано 2000 лет назад,
было написано на их языке, к их обстоятельствам, теперь все по-другому, все по-новому. Родился новый человек. А Иерофант еще там вот сидит в этом Риме и диктует. И все поклоняются Иерофанту. Подмена понятий. Пока поклоняются Иерофанту, кто их жизнь ведет? Кто их жизнь? Нечистая сила. Пока они там поклоняются Иерофанту, их жизнью управляет нечистая сила. Потому что, я скажу вам как астролог, если мы не идем по своей дороге сами, по нашей дороге идет тот враг рода человеческого. Поэтому не подменяйте солнце, не подменяйте. Если вы не любите эту работу, не нужно 30 лет на ней работать. Или если это недостойная зарплата. Потому что сейчас у нас богатые становятся богаче, бедные беднее. Потому что бедные соглашаются с этим, лямку тянут. Не будем, невозможно так. Если бы не делали работу бедные, богатые завтра бы умерли. Поэтому не надо подмену понятий, надо меня учить жить. Ну, я о вас, кстати, говорю, вы сейчас можете так воплотиться здесь в духе. Вот, и понять, что здесь речь о вас идет. Вы можете в 3 раза больше получать, тройка пентаклей. Вы можете в 3 раза лучше жить, лучше ресурса, энергии, ценностей. Вы можете быть с людьми, ведь здесь этот мастеровой, еще 2, которые участвуют в одном проекте. Вы можете участвовать в одном проекте с теми, кто вам дорог, кто понятен вам, кто с вами заодно, кто с вами солидарен. Своих нужно искать, понимаете? Вот, потому что Иерофант это не обязательно ваш, он и не Бога тоже, потому что нельзя сказать, что вот у этого есть паспорт от Бога. Он говорит, я от Бога, я Иерофант. А я что ли не от Бога? Или вы что ли не от Бога? Мы все от Бога. Я знаю лучше, у меня есть паспорт от Бога, со мной Бог говорит. Знаете, есть такое выражение, когда мы говорим с Богом, это молитва, а когда с нами говорит Бог, это уже диагноз. Так вот, этот Иерофант, это кто-то в вашей жизни, кто говорит, этот мужчина тебе не пара. Да, ты хочешь этим заниматься? Нельзя. И так далее. Это все касается любого возраста вашего. Стучит. Во-первых, стучат деньги, большие деньги. Да, в 3 раза больше будете получать, если найдете свое солнце. То есть будете делать то, что у вас спорится, дела спорятся. Вот это по солнцу. Когда, знаете, не брезгуйте талантами, которые дали вам предки, которые дало вам провидение, которое дал вам, Творец вас. Не брезгуйте этими талантами. Кто есть такой училка, который говорит, какие у вас таланты? Не брезгуйте этими талантами, которые даны вам свыше. Если не будете этого делать, 3 раза больше будете получать. Вообще пентакли похожи на солнце. Здесь вот 3 солнца из одного. Жить будете в радости, в счастье. Стучит к вам, в 3 раза больше зарплата по тройке пентаклей. Стучит солнце, то есть ясность, витальность, выздоровление. Это все стучит. Иерофант тут же стучит. Откуда он знает? У Верховной Жрицы хотя бы книга в руках. А у него что в руках? У него 2 ключа? Так это его ключи. Ключи к вам, подобрать ключи к вашему мозгу, чтобы там навести порядок, да? В общем, не то время. Сами с усами, не то время. Их время прошло. Так, как говорит расклад, потому что подмена солнца, мои дорогие. Я честно говорю то, что есть. Вы мне скажете, как это меня может касаться, почему ты загадками? Нет, я не загадками. Я говорю четко и прямо. Начальник убеждает вас, что вы вот такой маленький никчемный, не верьте ему. Иерофант это начальник, будьте сами солнцем. Мужчина говорит, может выпивает или грубый, говорит, женщина, знай свое место. Если вы свое солнце не найдете, так он будет, что он будет с вами делать? И тут же посередине карта объясняет, что делать и как. Тройка пентаклей говорит, что ищи свою звезду, ищи то, что у тебя хорошо получается, ищи, где ты можешь быть счастливым. Место под солнцем. Теперь не привязан никто ни к какой земле. Мы все наследники Земли, потому что звездное время открылось. Алло, привет! Звездное время открылось. Какая там национальность? Сделайте анализ ДНК, будете знать все о своей национальности. Будет eye-opener.
Вы поймете, сколько там, какой там коктейль. Нет никаких национальностей вообще. Это те же иерофанты, которым было выгодно, чтобы мы были к чему-то привязаны, чтобы можно было нас использовать по полной, как говорится, да. Вот. Новое звездное время. Все, проехали. Только достижения ваши в профессии, ваши знания, которые никто не заберет. Вот его знания, трехъярусная корона, он думает, что умнее вас. А тут эти люди, которые к нему пришли, они вообще без волос, лысые. Тоже нам намек, у него трехъярусная корона, а они лысые. Что они? Пришли кто? Кто ничего не понимает, не знает. Он научит. Учитесь из своего космоса. 360 градусов вашей планеты вы еще не разведывали. У вас будут большие деньги, если вы начнете, наконец, делать то, что у вас получается, к чему у вас таланты, и вы поймете, что нельзя брезговать тем, чем вас наделила природа. Вот нос большой, у меня маленькие глаза. Но это пример, мои дорогие. Я даже собой рискую, чтобы вам, я уже не знаю, как разжевать. Можно сказать, слушай, модно же большие глаза. Что только не делать, чтобы глаза были большие. У меня маленькие глаза от природы. Что делать? Что делать? Проклинать свои глаза? Или сказать, боже мой, какое счастье, у меня есть глаза. Понимаете? Не нужно хотеть чужих талантов. Нужно найти в себе свои, как полезные ископаемые. Что легко найти полезные ископаемые. Хотя уже сейчас мы понимаем, не нужно у Земли брать полезные ископаемые. Можно пользоваться энергией Солнца. Понимаете? К этому все идет. Она вообще без денег. Это Nuclear Fusion. Кто не знает, можно. Это Google. Это новое открытие ученых. Что ваши полезные ископаемые на вашей планете? Откопайте их, посмотрите, что там зарыто. Зарываете талант. Зарываете талант жить красиво. Зарываете. Плачете, тоскуете. У меня все плохо, у меня все не получается. Я верю, у меня тоже многое не получается. Но нужно иметь смелость сказать, окей, это у меня не получается. Значит, это не мое в данный момент. Да, я этого хочу, но у меня это не получается сейчас. Не брезгуйте тем, на что у вас есть таланты. Не брезгуйте собой. Как многие из нас брезгуют собой, смотрят на зеркало, фу, морщины, фу, посмотрите на эту фигуру, фу. Не брезгуйте собой. Не брезгуйте собой. Тогда иерофант не будет вам диктовать. Дорогие мои, это не то, что вы подумали, иерофант. Это совсем другое. Это тот в вашей жизни, кто учит вас жить. И мы сами ищем. Вот это хотим. Например, какие тренды на YouTube? Там 10 причин, почему вы. 10 причин т-т-т. Это тренд. Люди ищут, как будто бы не могут сами разобраться, мои дорогие. Это не бывает 10 причин, почему вы т-т-т. У каждого свои 10 причин. И Таро, она честный инструмент, говорит, не брезгуй своими талантами, денег будет в 3 раза больше. Вот напишите мне в комментариях, сколько вы сейчас получаете. В Канаде средняя зарплата у нас, не забывайте, у нас огромные налоги и потом дикий налог на землю, там, где вы живете в доме. Это нельзя сказать, что вау, у них средняя зарплата там, пусть, я не знаю, 60 тысяч долларов в год. Нельзя так судить. На руки остается столько человеку, что вот-вот хватает тютелька в тютельку. Поэтому нужно зарабатывать больше, чем это. А не жаловаться, что там пенсионный возраст такой и такой. В Испании и где-то во Франции сейчас просто А в Канаде повысили пенсионный возраст, никто слова не сказал. Потому что каждый знает, большое счастье работать до самой старости. Дармовыми деньги не бывают. Все. Так что напишите мне, какой у вас, или средняя зарплата в вашей стране, или же ваша зарплата. Какая? У вас будет зарплата в 3 раза больше. Все, это стучит. Стучит, гремит. Ой, слушайте, я забыла. Какой у меня... Потому что у меня много этих присказок есть, да? Так, сейчас вспомню. Подождите. Это не так делается. Стучит, гремит, рвется, на порог несется. Вот.
Это было стучит. Ну да, разобрали по косточкам. А как вы хотели? Стучит, гремит. Король жезлов, десятка. Вот пентакли, ну вот и победитель, шестерка жезлов. Все мои слова да Богу в уши. Все мои слова да Богу в уши. Король жезлов, видите? Это человек, которому вы дороги. Это вы, энергия. Энергия, все в руках. Мы, ой, дочка не вышла замуж. Ой, у дочки нет детей. Слушайте, это не наше. Пока мы вот так вот сетуем, лучшие годы раз уходят. Это не наш кол. Наш кол был только, ну, наш как бы зов крови, вечный зов. Наш вечный зов, когда мы решали иметь столько-то детей и так далее. А теперь не наше, это не наше дело. Мы придут внуки, будем их любить. Не придут, тоже будем любить нашу жизнь, какая она будет. Это вы, король жезлов. Энергия, как говорят, прет, ну, ужасные слова. Я вообще не понимаю эти современный язык, он такой какой-то... вот такой какой-то бандитский, что ли, пацанский, такой какой-то тюремный. Ну что такое, ну почему? Когда-то так у нас не говорили. Ну я-то уехала в 91 году с Украины. Советский Союз был. Такого не говорили, прет, что за слово. Но anyways, это у нас жезлы. Энергия, ресурс, сила, таланты. Не брезгуйте своими талантами, и будет у вас талантливый мужчина с вами. Потому что талантливый мужчина будет только с талантливой женщиной. Ну, хорошо жить. Говорили о тройке пентаклей, стучит, гремит. Это вторая позиция, гремит. Ну, что вот хочет войти в вашу жизнь. Или примирение с мужчиной. И, ну, хочет войти. Чтобы было примирение с мужчиной, нужно слова сказать. И просто сделать ритуал. Нет. Это еще проживать кое-какие эмоции, кое-что менять в отношениях. Или это вы королевской крови. Где-то у вас тоже там такой предок есть. Ну, из тройки пентаклей у нас десятка. Десятка пентаклей самая лучшая карта. Это не только деньги, это когда все хорошо. Здесь 3 поколения, 3 плана. Знаете, есть пятерка меча, 3 плана тоже, но там какой план? Раздор. А здесь 3 плана. У нас впереди, кстати, старичок с ребенком, да, впереди, то есть 3-е поколение. Ну, такое, в ту сторону прошлого. Посередине среднее поколение разговаривает о делах. И в самом где-то там вдали, именно на этой карте вдали ребенок. Кстати, на правильной карте ребенок впереди, то есть связь поколений, ребенок и старый человек впереди. Это очень интересная карта, только не о деньгах, это не о деньгах. Это о том, не брезгуйте своими талантами. Старик и ребенок, связь поколений, ваши таланты, таланты вашего рода, не брезгуйте ими. Это такая империя, родовая, кстати, только такая империя должна быть, родовая империя, которая была в первобытно-общинном строе правильном, где люди жили своими семьями, да? Семья – это мое, все. И здесь и деньги, и взаимопонимание, и любовь, взаимопонимание. Мужчина и женщина, вот это средний план, ну, в смысле мужчина и женщина партнеры. Стучит, гремит, это гремит. Гремит, вы победитель, но не сам же вы победитель, а у вас группа поддержки. То есть это ваша семья, это ваш род. Вы не сами на этом коне, другие все пешие. Поймите, что ваш успех в будущем может финансовый успех, деловой успех, успех вообще в самосознании, в самопознании, в том, чтобы поменять свои отношения к жизни, хотя бы чуть-чуть, там стиль жизни, все такое поменять. А ваш успех, он связан с тем, что есть группа поддержки. Вы сами этого не достигли. Достигли вы, потому что вас поддерживал ваш род, даже поэтому. Вы не гнушались своего рода. Кстати, на дне у колоды у нас Луна. Луна – это когда мы не гнушаемся своего рода. Это род. Стучит, гремит, рвется. Следующая позиция – рвется. Если вы чувствуете, например, нет мамы, папы, они есть, они есть. Потому что когда они уходят в невидимый мир, они еще больше на нас влияют. И это доказательство, что они живые. И только этим должен заниматься иерофант. А не спальней, и не правительством и так далее. Нет, это не роль иерофанта.
Это роль ложных иерофантов, лже-иерофантов или антихристов. Ну, вы знаете, кто они сами, напишите в комментариях, что вы о них знаете. Я так люблю читать комментарии, когда они интересные. Так, дальше. Стучит, гремит, рвется. Угу. Стабильность денег. Одни деньги, понимаете, во 3 выкладках приходят большие деньги. 3 пентакля, 4 пентакля. 3 пентакля – это поиск новой работы, новой финансовой независимости. Это когда мы ищем, как найти себя, чтобы заработать. И мои расклады всегда в этом помогают. И вот, нашли. 4 пентакля – это когда уже есть стабильность. Ноги держат эти пентакли. То есть это свой опыт, куда вы ходили, сколько вы каблуков сносили, пока нашли эти деньги, да? Нашли этот способ заработка. В сердце пентакль – это говорит, вы делаете то, что у вас получается, не гнушаетесь своих талантов, не брезгуете ими, да? А вот то, что в сердце. Не то, что мать до вас решила, что вы будете музыкантом, или вы будете там врачом, или еще кем-то, а как вы решили. И в голове у вас пентакль – это не забываем о своих ценностях, не забываем о ценностях рода, не забываем об этом. 4 пентакли – это, на самом деле, он сидит такой угрюмый, но принято знать, угрюмый так на мешке золота сидит. А разве это плохо, я вас спрашиваю? А разве зажиточная жизнь, когда на все хватает, когда можно и себе, и близким помочь, когда интересная работа приносит хороший доход, разве это плохо? Это просто зависть человеческая. Это плохо, думая о вечном. О вечном подумаем. Потусторонний мир, он придет к всем. А сейчас моя задача, чтобы вы жили как можно дальше, можно дольше, и чтобы у вас было как можно больше вот этого. Вот это моя задача. Задача мотиватора. И магического психолога, можно сказать. Так, стучит, гремит, рвется. Это рвется к вам, рвется к вам стабильность. Скажут, фу, бытовуха, фу, они там на жирном западе. Типа, я начинала на жирном западе дважды. Вы 0, когда вы начинаете на жирном западе, никому не нужны. Начинаете с нуля, никто ничего не даст просто так. Нужно все добыть, это очень трудно, очень трудно. Но это делает человека сильнее. Трудности. Такая, знаете, бюргерская жизнь немцев, да. Ну, я знаю, кто такие немцы. Я там была, 4 года жила. Как они нас любят. Это я знаю, как они к нам относятся. Еще как знаю. На собственной шкуре испытала. Но живут-то они хорошо, умеют жить красиво. Есть чему поучиться. Окей. Убирается негатив из вашей жизни. 4 пентаклей убирает негатив. Ну что рвется к вам? Рвется к вам именно не только вот... Эврика, я знаю, как заработать. Это первая выкладка. Стучит, гремит. Гремит к вам вообще счастье полное. А рвется к вам, просто рвется к вам. Говорит, вот это самое главное. Вот что самое главное. Стабильность, стабильная жизнь. Это стабильные отношения, когда мы доверяем партнеру. Доверяем, что дочь сделает правильный выбор. Доверяем себе, наконец. И делаем то, что делаем, и большего не требуем, да? Что еще просто рвется, хочет разорвать. Знаете, как тот экран, вот Буратино разорвала, там что? Ну, а там приключения, да. Рвется к вам королева чаш. Это архетип счастливой женщины в любви. Идеально это когда так страсть в спальне, взаимопонимание в гостиной и на кухне. Это идеально. Идеально нет ни у кого. Идеально нет ни у кого. Но приближенно к королеве чаш у вас будет. А это значит, что если нет человека, который будет вас любить, просто любить вас за то, что вы есть, такой человек будет или уже есть, и он на пути. Это рвется к вам, рвется рыцарь на белом коне, рыцарь чаш, король чаш, который сделает вас королевой чаш. Но опять вот это сделает вас, это, понимаете, это так, как мы хотим, пассивная удача, потому что в женщине живет Венера. Венера курирует пассивную удачу. Нам нужно, наверное, видеть себя больше, чем Венера.
Потому что архетип Венеры нам диктует пассивную удачу. Пассивной удачи не бывает. Да? Вот. Активная удача. Это было бы интереснее. Ну, как бывает, но это же неинтересно, скучно. Когда он все к вашим ногам приносит, а вы что? Такая пчела-матка, ну кому она нужна? Это у них у пчел там, у нас у людей не должно быть так. Мы звездная нация уже. Люди на Земле все это звездная нация. Ну вот, пожалуйста, видите? Паж. Он вот так идет. Шестерка жезлов, паж жезлов. А заметьте, где стоит паж? Там, где пустыня, ничего нет. Это означает, в вашем городе нельзя открывать пекарню, потому что там уже их 10 штук. А на вашем предприятии нет карьерного роста. Окей. В семье, там дети, родители, там это самое, братья, сестры, есть конфликт. Это все у нас пустыня. Я знаю, что у многих так. На работе очень плохой климат, негативный, на любой работе негативный климат. Каждый пришел туда для себя. Или вы хотите, чтобы тот человек пришел для вас? Такого не будет. Он пришел на работу, чтобы себя продвигать. Что эта карта говорит? Ищи в другом месте. Не сидите, не ждите. На работе плохой климат, ищите в другом месте. Тот климат тоже будет не сладкий, но вы сможете с ним мириться. Если вы с этим климатом на работе мириться не можете, не сидите, не ждите, ищите другую работу. Там, где вы живете, опасно или тяжело, или невозможно, не сидите, не ждите. Звездная нация. Ищите в другом месте. Эмигрируйте, как я, ничего не бойтесь. Но это не для всех проиграется, для многих, да. Этот человек, чувства ушли. Осталась привычка. Если вас эта привычка устраивает, fine. Если нет, не сидите, не ждите. Ищите себе там романтику, любовь, страсть. 70 лет, fine. Ну и что? Мне лично эта страсть больше не нужна. Именно такая, как у меня была в 20 лет. Если вам это важно в 70, кто тот, кто будет вот этим иерофантом, кто за это вас будет осуждать? Какое он имеет право? Не сидите, не ждите, ищите себе любовь, вы найдете ее, я вам это гарантирую. Вот, стучит, гремит, рвется. Вот это рвется просто, рвется. Рвется любовь, страсть к своему делу, страсть к чему, то, что... Ну вот, понимаете, мне люди пишут, ничего не меняется. Но не бывает так. Вселенная мчится как сумасшедшая вперед. А вы как бы в стороне стали, ничего не случается. Вы просто не видите, глаза закрыты. Нужно увидеть шанс. Вот это рвется к вам, рвется шанс. Пажи меняют жизнь, это хлопоты, заботы. Жезлы это профессиональная деятельность, или же жезлы это то, что вы делаете. Ну что вы делаете каждый день? Стали, там зубы почистили, кофе выпили, начали заниматься работой или пошли по делам. Это все ваши жезлы. Как вы будете эти дела делать, такое у вас будет настроение. Вот это к вам рвется. Не сидите, не ждите, не страдайте. Это было на дне у колоды. Вообще такой расклад. У меня расклады такие честные, мощные всегда. Кто с этим не согласен, поставьте пальчик вниз. Но лучше пальчик вниз поставить 2 раза. Это будет лучше для вас. Стучит, гремит, рвется, на порог несется. Ну вот сейчас откроете дверь, накрасились, оделись красиво. И на порог хотели выйти. Взяли там ключи, сумочку, все, куда вы идете. Да, на работу ли, по делам ли, в гости ли, на свидание ли, неважно. Скажите мне, сейчас напишите, куда вы идете. Вы открыли дверь, погоду проверяем. Что на порог несется? К вам сразу что несется на порог? Вы думаете так себе? Вот мы не понимаем, что жизнь это сказка, магия. Открыли дверь, и мы так, плохая погода, или еще что-то. Но мы не замечаем, что в этот момент какая-то энергия несется к нам на порог. Что это за энергия к вам несется на порог? А несутся деньги, денежки. Так, друзья мои, тут вообще начинается с тройки пентаклей, эврика для заработка, 10 пентаклей, вообще много денег, да. Потом у нас что еще пентаклевое было? 4 пентаклей, стабильный доход, отложенные денежки на большие покупки, типа дома, квартира, бриллиантовое кольцо, если это важно вам. Ну и слушайте, ну еще выше карта денег. Вот видите, это вот как такая прогрессия.
Это такая выкладка. И на порог несется королева Пентакли. Это архетип, который хочет вам сказать: вы все взяли, вроде бы все взяли, сумочку, помаду, оделись красиво, все, вышли, все как нужно. Ключ не забыли. Это все, я говорю, сумочка, помада, все архетип, это все метафоры. Что для вас эта помада, что для вас эта сумочка. То есть, другими словами, какой ресурс в том, что вы губы накрасили, какой ресурс в том, что у вас сумочки. Даже есть такая ниша, что у вас сумочки, всем интересно. Тайна ваша сумочка, тайна. Вы открыли дверь, вроде все при вас. А нет, не все. Забыли самое главное. То, что на порог вам несется, говорит: «Халло, ты меня забыла? Куда ты идешь в мир? Куда? Если ты меня забыла». Вот. Свои ценности, правильно. Потому что мы выходим, и начинается ценности других людей на работе. Ой, смотри, у нее новая кофточка. О, смотри, она лучше доклад написала. Там у подружки, ой, смотри, у подружки новый там любимый. Ой, смотри, там так и так и так. А этот поехал где-то на курорт. Вы скажете: я завистливая. Значит, вы тайны о себе не знаете. Anyways, к чему я это все говорю? Чтобы разъяснить вам, да? Как моя учительница математики мне разъясняла все, да, и всем, даже самым последнем смысле, которые не понимали математику, она объясняла до такой степени, пока все поймут. И я вам объясняю. И сама себе объясняю, потому что я тоже не особо сообразительная в этом плане. И королева Пентакли — это архетип. И он к вам просто рвется, на порог несется, как, знаете, вот на всех этих лошадях, на своей колеснице. А вы-то в щух, она промелькнула мимо, вы ее не заметили. Потому что вы вышли на порог, вы идете в мир и забыли самое главное. Что это главное? Правильно, собственные ценности, собственный ресурс. Королева Пентакли держит в руках собственный ресурс. И идею, зачем вы идете на эту работу, зачем вы идете на эту партию, на эту вечеринку, зачем вы идете к этому человеку, зачем вы идете по этой улице, по этому лесу, где каждый по своим делам. Вы знаете, как в Швеции был такой случай, но я не буду говорить почему и кто он был, но у этого человека, в общем, он распсиховался, да, ему отказали в беженстве, но это было очень давно в Швеции, лет 20 назад. А вот, он пошел в Икею. Икея у вас говорят, наверное, да? У нас говорят Икея, извините, если что не так. Было много людей, и там пришли в Икею покупать стол мать и взрослый сын. Ну, сын жил с матерью, такое бывает иногда. Вот, шведы, да? Местные типа, не обязательно шведы, но местные люди, да? И, наверное, в эту Икею не ходили часто. Может, ходили есть их meatballs, может быть, просто посмотреть, все прицениться или посмотреть, какой дизайн. А этот человек дрожащими руками, но он хотел отомстить, у него был реванш, да, потому что, о мести потом, но тем не менее, я расскажу вот это. Он дрожащими руками открывает эти ножи. Ну, вы знаете, что если вы в Икее хоть что-то покупали, там такая упаковка, что вообще не откроешь. Ну, очень трудно открыть их упаковки. Они так, знаете, запакованы. Открыть те ножи, это, извините меня, было видно, что зачем человек открывает ножи. Ну вот идея, зачем человек открывает в магазине ножи. Хочет купить ножи, хорошо, эти ножи мне подходят, я куплю, да. Есть полосы, ты можешь вернуть, если не подойдет. Никто в магазине не открывает ножи. Но эти мама с сыном, они были заняты своим. Они стояли к нему вплотную. Он открывает ножи, и ему надо было реванш. Ему было больно внутри, он хотел инфликт, сделать больно другим. Он убил этих двух людей. Жестоко убил. Это есть это в Википедии, можете почитать. Это феномен такой, который после этого очень изучали многие криминалисты, психологи, политики изучали, как избежать вот таких вещей. Но я вам скажу, как гомеопат, как человек, который занимается духовностью, которая применима, прикладная духовность, а не вот такая. Я вам скажу, я вижу, как ведут себя животные, белки, ракуны, у меня вот здесь полно их, койот в лесу, медведь в лесу. Они смотрят, что вокруг. А мы нет, мы люди дураки. Мы просто не знаем, кто вокруг. Ментальную болезнь никто не отменял.
В Штатах за месяц 60 преступлений, где расстреливают людей вокруг. Кто их делает? Ментально больные люди. Почему? Говорят, не лечат. Ментальные болезни очень трудно лечить. Многие из них не знаем, как лечить до сих пор. Там нет денег в это. Никто не хочет деньги в этот ресерч. Это важно. А если бы эти люди... Ну, мы с вами тоже, знаете, так вот просто. Вышли, ну, все мы люди, мы гуманитарии. Ага, угу. Смотрите, кто вокруг. Эти люди, если бы смотрели, о май гад, что он там делает, они бы от него отошли. Хотя бы успели бы убежать. А мы взяли сумочку, помаду накрасили, выпорхнули за дверь. Ну, это же 21 век. Сейчас. 21 век. Кто вокруг вас? Кто рядом с вами? Почему не взяли свой ресурс? Почему не взяли свою бдительность? Почему живем там, где опасно для жизни? Почему живем там, где опасно для жизни? Или нет ресурса? Какой смысл открывать эту пекарню там, где уже все наелись хлеба? Какой смысл? Почему не взяли свой ресурс? Почему вышли за дверь и сразу, о май гад, у этого ресурс. Там как деловой мужчина идет такой, да, или женщина там порхает, такая ресничками, вместе с тем деловая. Женщины вообще all over the place. У женщин психологически вообще в голове, поэтому я так стараюсь, не знаю зачем, Я себе напоминаю Тони Роббинс. Если на него посмотреть, бедный человек, он уже пробовал. И вы видели, его есть это, коммершал у нас в Канаде, Тони Роббинс. Захрип весь бедный. Я не коммершал, я это просто как альтруист для вас даю. Вышли на порог, возьмите свой ресурс. Идете по лесу, вы же идете по скользкой дороге, вы же думаете, чтобы не упасть, или не думаете? Идете в лесу, вы же думаете, что окей, сумерки спускаются, идем с Николаем по лесу, мы каждый день ходим, мы мальфары, мы ходим в лес каждый день, мы на опушке живем леса. И сумерки спускаются, у нас в кармане телефон, мы не включаем все равно это самое камеру, потому что интересно. Смотрим, что такое. Вдруг подходим, о май гад, это никакое не дерево, это никакие не бревна лежат, потому что у нас в лесу лежат так бревна в Канаде. Это семья ракунов, и они так на нас, знаете, приготовиться, семья. Мама, папа ракуны, так, семья, приготовились, кто это идет? А мы так с ним, та-та-та-та-та-та-та, стоп, они приготовились, а чем мы не приготовились? У них когти, они по деревьям ту-ту-ту, они все могут, они мощные. А мы кто? Мы люди. Мы такие хрупкие все, да? Чем мы не приготовились? Да смотрите, если они сильные, медведь сильный, приготовился, когда я по его тропе иду, он на меня смотрит, о май гад. Не раз встречала, кстати, медведя в живой природе. А я чего не готовлюсь? У меня-то нет ни когтей, там, ни этих самых, то, что у него есть ресурс. И вы открыли дверь, и все рвется на вас, да? На порог несется, ту-ту-ту-ту-ту. Да, несется удача, но в то же время несется то, что по своим делам идет, или же хочет вас щух. Я первый. А вы вышли, о май гад, какой жестокий мир. Он будет казаться жестче, если мы с вами не идем со своим ресурсом. Что-то я уже наговорила, так стараюсь. И чем больше я стараюсь, тем лучше мои видео, тем больше меня обижают. Вот что на дне у колоды. Королева жезлов. Поняли, да? Вот у нас уже и был паж жезлов. Там пустыня, там больше пекарню нельзя открыть, там больше, ищите в другом месте. Паж — это поиск. И вот нашли, вот вы королева жезлов. Вы и королева пентаклей, и королева жезлов. Вот с этим нужно выходить. Несется к вам жезл, то есть несутся другие люди со своими идеями жезла, со своей аджендой, а вы со своим идете. И тогда они пошли по своим делам. И вот это, делаю, что делаю, большего не требую, это защита, ваш жезл. Не гнушаемся, не брезгуем силой, которая вас одарила. Это сила, которая вас одарила. Мне говорят, почему мне так скучно жить? Почему ничего не случается? Да все случается. Просто вы в этом не участвуете. Это соучастие со своей судьбой.
но и свой ресурс. А вы выше там несется на порог вам это все, а вы со своим ресурсом, со своими ценностями, по своим делам. И вам так интересно стало в этом лесу. Еще третья карта, я на каждую позицию по 3 карты беру. Вот, смотрите, пожалуйста. Вот это так ко мне сейчас отнесутся мои слушатели многие. Они меня этими мечами окружают и говорят: так, мы хотим, чтобы ты вот это и это сказала. Да, у меня такое есть, потому что вы смотрите, вот интересно, что алгоритм YouTube, он все это делает. Я открываю анализ того, что я сказала, и мне YouTube говорит, там целые графы, такое все технологичное. Мне YouTube говорит: так, когда ты сказала вот это, вот это, вот это, слушатель смотрит дальше, ему нравится. А когда ты вот это сказала, то есть когда я вам помогаю стать богаче, счастливее, любимее, успешнее, вот когда я вот это сказала, слушатель ушел. Он поставил мечи вокруг меня и говорит: будешь делать то, что мы тебе скажем. А то, что нам поможет, не говори. Потому что мы слышать не хотим. Мы хотим только это слышать. Или же это вы в семье. Ваша мама: ой, хорошая моя девочка, только так, как вот ей хочется. Или ваш любимый человек со своими мухами, тараканами делает так: все, тогда я буду с тобой. И вы глаза закрыли, и вы задумались, и вы сказали: боже мой, а где же я в этом? А где же во всем этом я? Поэтому вы глаза закрыли, испугались. Где же в этом всем я? Да, мои дорогие, да, мои дорогие. Да, мои дорогие. Дайте на компромисс нужно, но не ценой, когда мы предаем себя, вот это предательство себя. Ну, у меня еще одна карта здесь есть. Вот у меня такая выкладка. Я потом сделаю фото. Вот что. На дне колоды это, очевидно, совет вам. Это самая любимая карта. Это когда Вселенная говорит: ну что, у тебя 8 меча? Видите как, да? Это было на дне колоды. При вас же все дело, мои дорогие. 8, 8. 8 это число, ну, как на карте звезда, там 2 четырехугольника. Это закон постоянного действия. Не только вот такое мы знаем восьмерка. На самом деле, чисто алхимически, 8 это 2 квадрата, которые постоянно вертятся. На карте звезда там 7 окончаний, а 8 окончание это вы, которые спустились на землю. Вот видите, окончание звезды. Спустились на землю для чего? Для земного опыта. И у нас здесь 2 восьмерки. Что бесконечно? Самосглаз бесконечный. И страхи, потому что мир, ну чем больше у нас мир идет дальше, тем больше у нас расщепление идет. С наукой и лженаукой. С тьмой и светом. Чем больше расщепления. И вы получились между 2 огней. А 8 жезлов говорит: не чувствуй себя, как будто у тебя нет ресурса, если тебе 60, 50, 45. Потому что некоторые в 45 себя чувствуют старые и несчастные. Зачем? Не чувствуй, что у тебя нет ресурса, если ты младший научный сотрудник, или же если ты просто кассир или парикмахер. Не чувствуй себя ущербным, не нужно. Хочешь стать владелицей парикмахерской — станешь. Станешь. Вселенная это хочет, чтобы ты был успешным. А 8 жезлов это успех. Ну слушайте, я до конца, смотрите, вот как объяснить 8 жезлов? Карта сила. То там 2 в силе. Кстати, карта сила, она объясняет закон физики. Это закон притяжения, закон Сатурна. Притягивается то, что натурально, что естественно, что является той силой, которая вас создала, которой вы теперь не гнушаетесь в результате этого расклада. И у нас, больше, наверное, не буду делать такие видео, потому что обычно такие видео меня больше всего бьют по голове. И по всем другим местам. Да ладно, скажу, все равно скажу. Не могу не сказать. Закон физики. Когда вырабатывается сила, энергия? Только тогда, когда и взаимодействие... Но вот вы сами не можете быть силой. Только тогда, когда еще что-то есть, в результате взаимодействия получается сила. Nuclear Fusion это то же самое. Ученые 60 лет бились, и поколение ученых сейчас открыли Nuclear Fusion. Когда расщепили атом, то мы теперь знаем больше о силе.
Наши люди раньше думали, что сила, когда только идет взаимоотношение, тогда все сила. А ученые сейчас говорили не только. Когда идет расщепление, вырабатывается еще больше энергии. Представляете? Расщепление атома. Атом расщепляется и вырабатывается больше энергии. А раньше думали, вот только вот эта сила дает. Да, там в тарелке ударили, или вы, любимый человек, так, близость там в спальне, вот, сила. Или же, например, вы, ваша работа, раз, денежки, из-за вот этого столкновения, из-за того, что взаимодействие с чем-то, взаимодействие дает силу. Сейчас ученые нашли новый закон, вы, наверное, знаете, да, Nuclear Fusion. Это когда еще больше силы получается от расщепления. Когда вы освободились, разорвали эту порочную связь, разорвали связь с алкашом, или с человеком, который вас унижает, или предал, или же не верит в вас, или подлый использует вас, или как много этого есть, или нездоровый конкурент, который вас оболгал, или ну что еще, вы разорвали это все, разорвали эту порочную связь. Это то, что я интуитивно делаю уже очень давно, но сейчас Nuclear Fusion я в восторге, потому что ученые подтвердили, что мы разрываем порочные связи, эту пуповину. Когда мы разрываем эту пуповину с тем негативом, который нас связывает, да, там бокал для кого-то. Мне пишут такой дикий комментарий кто-то. Я говорила про бокал, что это плохое лекарство древности от ментальных болезней, которое убивает. Мне кто-то пишет, там такая-то, зажила до 104 лет и каждый день пила вино. Слушайте, вы не знаете ее генетику, понимаете? Это вообще... Anyway, зачем я это все делаю, не знаю сама, но так меня поставила Вселенная сказать, что когда вы разрываете эту связь, потому что не может быть все хорошо, если дома насилие, не может быть все хорошо, если работа, но не любите, ненавидите работу, или же она вас истощает, или она вас оскорбляет тем, что мало платят. Простые люди, как мы с вами, терпят, терпилы. Разорвите. А как трудно разорвать. О да. Я 30 лет занималась одним и тем же. Ну, я еще и побочно занималась другими вещами, но одним и тем же. Что на самом деле убило мою психику. Как трудно было разорвать. Сразу вы не почувствуете освобождение. Пройдут какое-то время, месяцы, годы, пока вы поймете, раз, я освободила энергию. Nuclear Fusion, мои дорогие, Nuclear Fusion. Я эту карту тоже возьму, потому что я буду делать фото. Это невоплощенный дух, карта сила. Не только в соединении, там, кто говорит о клише, это там ментал с материальным. Окей, fine. Но сейчас я вам даю новое значение этой карты, потому что никто, я уверена, еще вам его такого не давал. У меня, наверное, многие своруют это, но fine. Не только при соединении возникает сила, но и при разрыве. При разрыве с тем, что для вас токсично. Выкладка шикарная. Я в восторге от нее. Стучит, гремит, рвется, на порог несется. И чем сердце успокоится. Вот видите, ну, стараешься, но высшая сила всегда присутствует. И ваши духи сейчас в вашем пространстве точно есть. Когда вы смотрите, а духи говорят, но нет. Не 4 позиции, добавляю 5. И чем сердце успокоится. Или что всему конец положит. Вот это, что я говорила про карту сила, это 5 позиция. Хоть я ее и не наметила делать. Вот так работает человек, который не считает себя 7 пядями во лбу, который открыт для Вселенной. Вселенная вот дает такие интересные повороты судьбы, да. Я собираю карты, потому что я сделаю фото. Такой расклад нужно делать фото. Шикарный. Вот. Пишите, что у вас происходит, что у вас есть в жизни. Пожалуйста, делитесь моими видео с друзьями. Это очень важно. Потому что если вы хотите, чтобы я работала, вам моя работа подходит, вам помогает,
Я буду работать только в одном случае, если мой материал будет востребован. Я ремесленник. Свою мудрость я и сама знаю. А чтобы делиться с другими, я должна знать, что-то кому-то нужно. Буду тогда шить одежду для других. А если это никому не нужно, буду шить ее только для себя. Только тогда, когда вы будете делиться с друзьями, только тогда я буду делать больше материала. Обожаю моих слушателей. $1 000 000 всем. 1 000 000 счастья, 1 000 000 алых роз. 1 000 000 всего самого лучшего. Обнимашки. Пока, мои дорогие. Огромное спасибо, кто донаты посылал. Огромное вам спасибо. Супер спасибо есть. Будете пересматривать видео, всегда можно супер спасибо послать в момент вашего просмотра. Есть спонсорство канала, есть кнопка поделиться в соцсетях. Это безденежно. Пока, мои дорогие.